Уже не первый год в областном центре праздничные и памятные мероприятия проходят в разные дни. Стартует важный период 27 июля и продлится по 30 включительно. Откроет его Берестейский бал. Пройдет он в нашем театре драматическом. И, конечно же, этот бал любимый у всех, кто увлекается серьезной музыкой. И изюминка этого бала – группа «Арт Белорусы». 28 июля, в день освобождения от немецко-фашистских захватчиков, в городе пройдут памятные мероприятия. Цветы и венки возложат на площади Свободы, а также в мемориале «Брестская крепость-герой». Во второй половине дня Брест ждет второй в истории фестиваль «Облака свежего молока». Брестский горосполком совместно с Савушкиным продуктом проводит фестиваль. Фестиваль необычный, фестиваль, которого у нас в стране больше нет, это молочный фестиваль. Программа его очень большая. В парке мира на Востоке всех вас ждут необычайные конкурсы, концертная программа, дегустация, угощения. Всего, наверное, не перечислишь. Обязательно нужно прийти и просто воочию увидеть, что предлагают нам организаторы. 29 числа в полдень в парке культуры и отдыха состоится торжественная церемония открытия Дня города. За ней настоящим хороводом выстроятся концерты, конкурсы и фестивали. Праздником будет охвачен без преувеличения весь Брест. На Грибном канале ожидается авиашоу. В 6 вечера на проспекте Машерова пройдет карнавал. После него в Виктории состоится концерт, параллельно с которым стартует «Город света». В этом году на наш молодежный музыкальный фестиваль съедутся не только жители Бреста, Брестской области, но, наверное, будет приезжаться со всех Беларуси молодежь, потому что заявлены очень интересные группы, как белорусские, так и из Великобритании и США. В воскресенье 30 июля в Бресте пройдет первый в истории фестиваль цветов. Увидеть буйство красок и оценить полет творческой фантазии можно будет в парке 1 мая. Одним словом, начиная с середины следующей недели и до ее конца, город над Бугом будет масштабно и красочно праздновать свой день. Не упустите шанс провести это время интересно вместе с любимым городом.